На каком не нишка, я подераюсь, что там... будет. не да, еще не выезжают. Да, да. аж і сіли, я на нам сказали, нам нету тут. Там приїхала тільки. Ну нас спрашивают, где мы, где машина знаходиться, як їхати, час показуєте. Ну, куди? Так. Виходимо з траси перекриваємо. Що що ви кажете? Що ви кажете? Так і ось нашим народом, наш же народ і <риклад> машину переверне зверху донизу. Що попало. Я зграбив пан у вашому. Она должна приехать, но когда, не знаем. Ура! И как только она приедет, Майк. мы будем расставать. Хорошо, спасибо. Спасибо. Все же знают, зачем а что еще надо? Нет. Я тебя просила с мобильным, ты не приняла. тебе надо? Ну, я так сказала, ты сидела. Я туда. На Надо позвонить.

дорогу перекрыли. Забыли вас А то ты не знаешь. Люди, ты еще собрал, я не знают, он да, ходит. Да. Дурачком прикинулся. Но поправиться дают, на 1 мая дают, а у нас тысячу людей стоят. На. Пустіть людей, хай їдуть куди надо. Без... У село робота, так як я работаю. Я да, роблю і вас годую. Ви совісні на роботі, а я в Городі вас годую. I right, <laughs> <laughs> А а я красота, я надо не будеш голодна вот а так. А я... Я хочу проехать на троллейбусе. Я в селе раблю и шачу, и не голодна. А не за килограмма гречки стоит, очи вылупила, и она голодна. Вот а я хочу, чтобы мой троллейбус пропустили, и я доехала, куда мне надо. Так и Они... пропустите машину с продуктами. ты голодный. Я не голодный. Так, почему... так завтра буду голодный. Будешь, раби, голубь. Чик Я про года и 1100 и и, и получить. А я я, я хочу приехать в больницу, куда хочешь. А ты стой за гречкой иди. Да. Машина уже едет. Вот, пока вот приедет. Приедет. Он, когда приедет, понимаете очередь. У нас очереди нет. Пакеты с едой едут, все хорошо, машина в пути, все будет. Пос... Людей не просили? А потрат. Потрат. Нет, мы не просили, это самостоятельно. М -м. Я без понятия почему. Мне попросили разрядить ситуацию. Мы пытаемся оптимизировать так, чтобы mm. все было в порядке. А понял, скажите, вы откуда, пожалуйста? Я, меня зовут Александр. А, так как вы представляете, вы говорите, что вы из партии Угров, да? Я из партии Укроп. Партия Угров как отреагировала на заявление милиции областной? Я без понятия. За заявление ОМВС МВС области? Я не знаю, о чем вы говорите. Не знаете? Извините. А вы можете фамилию сказать, что у вас? Брайловский. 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 Да. Спасибо. Я пешком стою. Он из-за таких, как вы, он троллейбусы стоят. люди проехать не может. Принципиально, то сап... хавчика не хватило. Наелись, люди с работы едут, голодные. Скотина, вот это, тварь, вот это, блядь, что продаж, 30. Это твари! Вот твари! Вот как вы уговорили людей освободить дорогу? Попросил по-человечески. Да. Просто по-человечески честно сказал. Что сказали? Что милиция извинилась и не будет больше блокировать наши машины. Мы даем своих людей, они будут сопровождать машины. Просто у людей уже лопнуло терпение. Мы с утра просили. Дайте, мы будем подвозить продукты питания, нам никто не давал. Правильно, кормить людей не давали, чтобы людей голодные. У людей последнее, хотя бы человек может им что-то дать, и то не разрешает власть, чтобы они получили какой-то килограмм. Правильно. Так просто нельзя с людьми поступать, они люди, живые люди. Правильно человек и говорит. Если бы власть им вот хотя бы что-то давала. Вот за таких давали. надо и голосовать. Мы с утра просили это. Вы же видите, я просто подошел, честно сказал и попросил. А представьтесь, пожалуйста, как вас зовут и кого вы? Мартынов Викторович. Работаю в штабе Геннадия Корбана. Вот за его и голосовать надо, за Корбана. Позиция у меня такова, что ну, как суд признал такой э, деятельности, не, не признал его как нарушение предвыборной деятельности, то э, милиция э, присутствует в местах э, скопления людей только для охраны общественного порядка, для предоставления помощи, если там кому стали плохо или какое-то. Вот. И э, машины э, никто не блокирует не будет, а утром там просто проводилась проверка э, документов по просторам э, э, товара. Let's <laughs> go. Извините, а паспорта для чего они? Расскажите нам, пожалуйста. Чтобы были черниговские, местные. А и разница есть? Новозаводской, Деснянский район? Не знаю. А вы не... с какого с вами прописка у вас? Деснянский, Деснянский. А, Деснянский. а у вас? Деснянский тоже Деснянский. А если вот люди приходят с Новозаводского, с Новозаводского района пропиской, вы не встречали таких в очереди? Мы, месте? стоять. Стоять, стоять Мы с Новозаводского? Стоять, стоять. Хорошо. Но это неправильно, правда? Это а надо, почему чтобы... неправильно? Я ну Чтобы Деснянский. Кто будет голосовать? А со скольки вы часов здесь простояли в очереди? Со ждали приезда продуктов? Ну, со скольки? Из шести. Из шести утра? Да. Спасибо. Ну, так они ж не давали три часа.